Чарльз Спержен. 12 проповедей о Святом Духе. Глава 6. Небесный ветер. Дух дышит где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа. Евангелие от Иоанна, 3 глава, 8 стих. Нам следует любить Святого Духа не только за то, что Он наставляет нас в великих истинах Священного Писания, но и за то, что Он преподносит их в правильной взаимосвязи между собой. Слово Божье никогда не перегибает палку ни в одну, ни в другую сторону. Оно никогда не доводит какое бы то ни было учение до крайности, но всегда уравновешивает его другим учением. Истина всегда дается нам в виде двух, а то и трех параллельных линий. И когда Святой Дух привлекает внимание к одной стороне медали, Он также указывает и на оборотную. Учение о всевластии Бога идет рука об руку с учением об ответственности человека, а учение об изобилующей благодати с учением о неизменной справедливости Бога. Писание дает нам, так сказать, кислоту и щелочь, скалу и воду из нее. Оно и ранит, как меч, и исцеляет, как мазь. Подобно тому, как наш Господь посылал своих учеников подвое, так Он посылает нам любое учение, уравновешенное другим, принося благо тем, кто его слышит. В этой одной из самых важных глав Библии, 3 главе Евангелия от Иоанна, мы находим две истины, настолько ярко выраженные, что кажется, будто они написаны солнечным лучом. Более того, эти истины преподносятся нам в рамках одного целостного отрывка. Первая истина заключается в том, что для спасения необходимо верить в Господа Иисуса Христа, и что всякий верующий в Него не судится. Это очень важное учение. Но в этой же главе Святой Дух подчеркивает необходимость нового рождения, преподнося учение о возрождении так же ясно, как и учение о спасении верой. Смотрите, как они совмещены. Должно вам родиться свыше, но дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Кто не родится от воды и духа, не может войти в Царствие Божие, но верующий в Него не судится. Над вратами небес золотыми буквами написаны две великие истины, необходимые для тех, кто входит этими вратами. Примирение крови Иисуса Христа и возрождение силой Святого Духа. Мы не должны возвышать одну из этих истин над другой, или позволять одной истине заслонить другую. Обе они одинаково важны, ибо они открыты одним Духом и в равной степени необходимы для обретения вечного спасения. Вера дает нам право называться детьми Бога, но мы должны пережить новое рождение, дающее нам природу детей Божьих. Ибо какое право мы имеем называться детьми Божьими, если мы ими не являемся по природе? Давайте рассмотрим этот стих Евангелия от Иоанна с точки зрения содержащегося в нем учения о Святом Духе. Наш Господь использует образ ветра, и как большинство из вас знает, понятия ветер и дух в еврейском языке обозначаются одним и тем же словом. Интересно заметить, что в греческом языке мы наблюдаем ту же ситуацию. Слово «пневма» одновременно означает и дыхание, и дух. Такой образ, использованный нашим Спасителем, очень естественно вытекал из этой игры слов. Ветер – это воздух и движение. И он, конечно же, материален. Но воздух выглядит самым нематериальным среди других материальных предметов и явлений, за исключением, пожалуй, огня. Поскольку его нельзя ни пощупать, ни увидеть, ветер существует, ибо мы слышим его и можем заметить его действие, но не можем дотронуться рукой или посмотреть на него. Его нельзя измерить линейкой и взвесить на весах. Мы можем часами наблюдать, как облака несутся по небу, словно птицы, но ветер, который гонит их, недоступен нашему взору. Мы видим вздымающиеся к небесам волны во время бури, но мы не можем увидеть дыхание, которое не дает им покоя. Поэтому образ ветра прекрасно подходит Святому Духу, существование которого
Ни один человек, оказавшийся под его воздействием, не сомневается, но движение которого, тем не менее, невозможно заметить. Божественность личности Святого Духа недоступна человеческому глазу, ибо он таинственен и непостижим. Итак, образ ветра указывает, во-первых, на свободу Святого Духа. Дух дышит где хочет. В нашей речи мы тоже используем ветер как символ свободы. «Ищи ветра в поле», говорим мы о местонахождении свободолюбивого человека. А о себе мы иногда заявляем, что мы свободны, как ветер. Никто не может заключить ветер в оковы. Царь Ксеркс попробовал усмирить море, бросив в Дарданельский пролив цепи. Но даже он не был настолько глуп, чтобы отдать приказ изготовить оковы для ветра. Морскому ветру не прикажешь. Кесарь может издавать любые указы, но ветер не перестанет дуть ему в лицо. Если он будет стоять против него, то же самое, но только в более возвышенном смысле, можно сказать о Святом Духе, который абсолютно свободен. Вы знаете, что ветер находится в руках Божьих, что Бог повелевает и вечерним бризом, и ураганом. Ветра поднимаются по приказу сидящего на превознесенном престоле, но Святой Дух сам Бог, поэтому абсолютно свободен. Он действует по своей воле, в соответствии со своими желаниями среди сынов человеческих. Один народ он посетил, а другой нет. И никто не объяснит, почему. Почему далекие языческие земли лежат во мраке, а Британия освещена самым ярким небесным светом? Почему Святой Дух здесь, а не там? Не потому ли, что он поступает так, как ему угодно? Кого миловать, помилую, кого жалеть, пожалею. Это заявление о божественном всевластии, о праве Бога поступать так, как Он захочет, и мы видим подтверждение этому в действии Святого Духа. Почему Святой Дух среди тех народов, в которых Он действует, касается одного человека, а не другого? Почему из двух людей, которые слышат одну и ту же проповедь и находятся под одним и тем же влиянием, в кругу своей семьи, один обращается к Богу, а другой нет? Два ребенка, вскормленные одной матерью, воспитанные одними родителями, вырастают, и духовная жизнь у них складывается по-разному. Тот, кто погибает во грехах, не может обвинить в этом никакого другого, кроме самого себя, а тот, кто спасается, целиком обязан благодати. Но почему он был одарен благодатью? Мы никогда не осмелимся возложить вину за то, что человек не кается и не верит на Бога. Виновата злая воля, которая отказывается повиноваться Евангелию. Но мы также не осмеливаемся приписывать предрасположенность к спасению тому человеку, кто уверовал. Всю славу за спасение мы воздаем Божьей благодати, а не природной мягкости человеческого сердца. И верим, что в спасении человека действует Святой Дух, производя в нем и желание, и действие по своему благоволению. Но почему Он действует в нас? Почему Он живет в избранных? Почему? Потому что Дух дышит где хочет. То же самое касается благословений, которые дает проповедникам. Один человек приобретает души для Бога и радостно возвращается с поля с тяжелыми снопами, но другой, который решительно выходит на ниву и как будто трудится так же усердно, как и его брат, возвращается домой с пригоршней зерен, собранных с превеликими трудностями. Почему сеть одного полна рыбы, а у другого лодка пуста? Один служитель Господень, всякий раз проповедуя Евангелие, привлекает людей ко Христу, словно в его устах золотые цепи, которыми он сковывает людские сердца и отводит их в благословенное пленение Господу, в то время как другой с болью восклицает: «Кто поверил слышанному от нас? Поистине Дух дышит где хочет». И подобные перемены происходят с каждым человеком в отдельности. Сегодня проповедник воодушевлен, его дух просится наружу, и он говорит с силой Святого Духа, посланного с небес, а завтра он будет испытывать усталость и пессимизм. И это будет очевидно как для него самого, так и для тех людей, которым он проповедует, ибо сила оставила его. Сегодня он говорит так, что услышан голос самого Бога, а завтра он подобен тростнику, колеблющемуся от ветра. Время упитанных коров проходит, и оно пожирает худыми коровами.
Бывает изобилие, бывает и голод. Сегодня мы увидим помазание Господа на нем. Его лицо будет сиять, слава общения Всевышним. А завтра он скажет: «Не смотри на меня, ибо я темен». Слава отойдет от него. Мы знаем, что значит выйти на поле битвы, подобно Самсону с обрезанными волосами, и обнаружить, поднимая меч, что Господь не с нами. Почему так происходит? Разве не из-за того, что Дух дышит где хочет? Святой Дух руководствует своей мудростью, не дает человеку одинаковую силу всю его жизнь. Мы не можем управлять живым Духом Божьим, не можем повелевать Ему. Он свободен в самом полном смысле этого слова. «Духом владычественным утверди меня», — сказал Давид, и дал совершенно правильное имя Святому Духу. Но направление ветра, по крайней мере в некоторых странах, зависит от времени года. В определенную пору мы ожидаем ветер, и даже если он задерживается на день-два, как правило, месяц все равно будет ветреным. Существуют пассаты и муссоны, которые дуют с такой регулярностью, что моряки учитывают их в своих плаваниях. Так и Дух Божий. Мы знаем, что в определенное время Он посещает церкви и проявляет свою силу при определенных условиях. Если, например, где-то возносится сильная молитва, можно быть уверенным, что Святой Дух за работой. Если люди Божьи собираются вместе и берут в осаду престол благодати слезами и стонами, то на циферблате духовного барометра мы увидим, как поднимется благословенный ветер. Кроме того, Святой Дух милостиво связал свои действия с двумя условиями – истиной и молитвой. Проповедуйте истины, провозглашайте Евангелие Иисуса Христа, и Святой Дух по своему обыкновению наделит ваши слова силой, они тронут сердца людей. Если мы искажаем Его Слово, удерживаем часть истины, не стремимся быть верными, то не можем ожидать благословения Святого Духа. Но если мы с любовью учим о Христе распятом и провозглашаем благодать Божью во всей ее полноте, Святой Дух обратит внимание на проповедь истины и наполнит ее божественной силой. Я не утверждаю, что это правило работает всегда, что не бывает исключений, но я уверен, оно нарушается крайне редко. Святой Дух практически неизменно благословляет проповедь истины обращением душ ко Христу. Святому Духу угодно связать проявление своей силы с молитвой, если только она возносится с верой. И в этом случае связь очень честная и неразрывная, потому что сам Святой Дух дает молитву с верой. Истина заключается в том, что мы не только получаем Святого Духа в ответ на молитву, но Святой Дух уже дан нам. Коль скоро мы молимся с верой, дух молитвы, дух беспокойства о гибнущих душах – один из самых верных признаков того, что Святой Дух уже действует в людях. Впрочем, вернемся к великой истине, гласящей, что мы не можем повелевать Святым Духом. Какое влияние она должна оказывать на нашу жизнь? Она должна побуждать нас быть очень внимательными и осторожными в своем отношении к Святому Духу, чтобы не огорчить Его и не заставить отойти от нас. Духа не угашайте, когда вы благословены Его милостивым вмешательством в вашу жизнь. Будьте глубоко благодарны за это и ходите в смирении пред Богом, чтобы вам сохранить это вмешательство. Когда Святой Дух начинает действовать, не будьте равнодушны и ленивы. Ветер дует, а моряк спит. Ветер был попутный, но был брошен якорь, и корабль не сдвинулся с места. Если бы он знал заранее об этом ветре, то не спал бы ночью, а поднял бы все паруса и устремился бы к назначенному порту. Но он уснул. Благословенный ветер лишь слегка качнул снасти, и корабль остался на приколе. Да не будет такого с вами. Пусть Святой Дух не встретит с нашей стороны пренебрежения и безразличия к Его пребыванию среди нас. В старые времена, когда сельские жители полностью зависели от ветряных мельниц, превращавших зерно в муку, некоторые деревни голодали из-за того, что несколько недель подряд не было ветра. Мельник с беспокойством обращал свой взор на небо. Каждый житель деревни превращался в ночного сторожа, следившего за флюгером, в надежде на то, что он не останется неподвижным. И если ветер поднимался в глухую полночь, а мельник спал, тогда кто-нибудь прибегал к нему и будил его. Поднялся ветер, надо молоть пшеницу. Так и мы должны
не упускать возможности воспользоваться силой Святого Духа, когда Он могущественно действует в нашей церкви. Мы должны жаждать Его божественного вмешательства в нашу жизнь. Должны быть всегда настороже. Если какая-то часть из нас не заметит начало Его действия, то другие заметят и воскликнут: «Святой Дух действует среди нас! Встанем ото сна и со всем усердием будем трудиться на ниве Божьей». Ставьте паруса, когда поднимается попутный ветер. Этот ветер не в нашей власти, поэтому будем ценить время, когда он с нами. Но пойдем дальше. Святой Дух подобен ветру в своем проявлении. Голос его слышишь, говорит Иисус. Известно, что существует много других признаков присутствия ветра. Помимо звука, можно ощутить его прикосновение, можно увидеть результат его действия на водоемах и деревьях. Иногда ветер оставляет после себя ужасные разрушения, что тоже свидетельствует о его существовании. Но в данном случае Спаситель говорит скорее о тихом, чем о сильном ветре. Греческое слово «пневма» переводится словом «дыхание», и поэтому едва ли оно может означать ураганный ветер. Господь говорит о легком ветерке. Направление сильных ветров, как я уже заметил, так или иначе можно определить. Но если вы сидите тихим вечерком в саду, то не сможете сказать, откуда дует ветерок, ласкающий ваши щеки. Настолько он неуловим в своем движении, то здесь, то там он крадется среди спящих цветов. Наш Господь говорит, что такой ветерок можно только услышать. Никодим в тиши ночи мог слышать его, шелест листвы и ничего более. Вы едва слышите мягкое покачивание стебля. Ветер словно негромко звонит в цветочные колокольчики, и только так вы обнаруживаете, что ветер прохаживается по клумбам. Возлюбленные, это показывает нам, что ухо слышащее предназначено Богом для распознавания Святого Духа, ибо для многих людей это единственно распознающий орган. Голос его слышишь. Как много чести для такой маленькой части нашего тела уха. Вера от слышания. И ухо раньше всего улавливает присутствие Святого Духа. Для некоторых людей это единственный способ узнать о Святом Духе. Как я уже сказал, они слышат Его голосом, другими словами, слышат проповедь Евангелия, слышат чтение Слова Божьего. Истина, облеченная в слова. Это шелест святого ветра, звук шагов вечного Духа, таинственно прохаживающего среди собравшихся людей. И как печально, что многие останавливаются на этом, вот уподобляясь Никодиму при его первой встрече со Христом. Они слышат голос, но не более того. Некоторые из вас ежедневно слышат истину, которая принесла спасение тысячам людей. Но она не спасает нас. Вы слышите ту самую истину, которая вечно пребывает на небе, но тем не менее остаетесь без надежды на вечную жизнь. Знайте, что Царствие Божие приблизилось к вам, ибо голос Его слышишь. Ветер, чей шепот вы слышите, касается ваших щек. Если вы слышите шелест крон деревьев, значит ветер рядом. Его не надо искать. Так и Дух Святой недалеко от вас, когда вы слышите Его голос. Но некоторые слушатели не останавливаются на простом слушании, ибо голос Духа проникает в их совесть и тревожит их. Они бы и рады заснуть подобно другим, но ветер свистит, прорываясь в щели и дымоход, и будет задремавшего бездельника. Ветер играет вокруг человека, заснувшего в саду, мешает ему спать. Так необращенные людьми не находят себе покоя, потому что их совесть слышит голос Святого Духа. Они озадачены и чувствуют себя неуютно. Наступает время пробуждения, но они не спасены. Они лишь выведены из состояния сна, исполнены беспокойства. Их сестры обратились, а они нет. И все же спасение подходит к ним очень близко. Оно почти касается их, подобно стреле, со свистом пролетающей в сантиметре от головы. Невозможно жить спокойно во время пробуждения. Голос его слышишь. Совесть некоторых из вас услышала этот голос. Некоторые члены вашей семьи уже обратились, ваши родственники повернулись к Богу. И вы не можете избавиться от ощущения, что вокруг происходит что-то невероятное, хотя по-прежнему вам непонятно, что значит быть возрожденным, ибо вы не родились свыше.
Что касается спасенного человека, то он слышит голос Святого Духа самым удивительным образом. В разное время по-разному. Сначала он услышал угрожающий шум надвигающегося урагана, который испугал его, заставил трепетать и лишил, казалось, всякой надежды. Он был подобен пожелтевшему осеннему листку, безжалостно сорванному с ветки дерева. Когда я впервые услышал голос Духа, то он казался горестным плачем ветра, носящегося среди могил, вздохом увядших лилий. Все мои надежды рассеялись, как дым, как утренний туман. Мне был оставлен лишь плач о моем ничтожестве. Затем я услышал голос раскаленного восточного ветра, исходившего словно из огненной печи. Вам знаком этот стих? Засыхает трава, увядает цвет. Когда дунет на него дуновение Господа, так и народ трава. В моей душе цвел прекрасный лук, краски всех оттенков украшали его. Но Дух Божий подул на него и все иссушил, оставив после себя выжженную пыльную степь, лишенную былой привлекательности и жизни. До такой степени священный ветер уничтожает все злое. Но слава Богу, что мы слышали и другой голос Духа, голос несущий жизни. Пророк воскликнул: «От 4 ветров приди, Дух, и дохни на этих убитых, и они оживут». И Дух пришел, и мертвые восстали, и великое воинство. Подобное чудо произошло и с нами. Иссохшие кости наших скелетов соединились друг с другом, кость в кость, и плоть была наращена на них. А затем, благодаря божественному вдоху, мы начали жить. Да и теперь, когда Святой Дух посещает нас, Он обновляет жизненные силы, и мы начинаем дышать полной грудью. Временами Святой Дух становится для нас ветром оттепели, подует ветром своим, и потекут воды, скованные цепями льда. Воды в реке неподвижны всю зиму, но просыпается весенний ветер, и вот уже ручейки наполняют реки, а реки отдают свою силу морю. Так и Святой Дух нередко вызывает ледоход в нашей душе и дает радость освобождения. Он смягчает окаменевшее сердце и расплавляет заледеневший дух. По звуку Его голоса в людях пробуждаются чувства. Иногда Его голос подобен звуку ветра, разносящему запахи, поднимающему в воздух наши спящие добродетели и разносящему их по саду. Поднимись, ветер, с севера и принесись с юга. Повей на сад мой, и польются ароматы его. О, как сладко изливались из нашего сердца и святая благодарность, и любовь, и надежда, и радость, когда Дух Божий посещал нас, как пахучая пыльца лежит, скрыта в цветах, и не распространяется, пока заботливый ветер не позовет ее с собой. Так и сладостные добродетели кроются в обновленных душах, пока Святой Дух не подаст свой голос. И они, узнав этот голос, выходят для встречи с Ним, и прекрасное благоухание изливается из нас. Да, братья, все это нам знакомо. Но мы также слышали и другой голос Святого Духа, голос, зовущий нас на битву Господню. Мы слышали, подобно Давиду, шум, как бы идущего по вершинам тутовых дерев. Вступали в сражение, и победа была на нашей стороне. Даже если мы и не слышали шума сильного ветра, сошедшего на апостолов в день Пятидесятницы, мы все же пережили то же воздействие Духа Божия, который не переставал действовать с того дня, но по-прежнему несет жизнь, силу, энергию и дает проповедникам Евангелия все необходимое для обращения людей. Во всем этом Святой Дух проявил себя как ветер, мы слышали Его голос, голос Его слышишь. Во всей земле проходят звуки их, и до предела вселенной слова их. В-третьих, Святой Дух похож на ветер своей таинственностью. Не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Мы можем сказать про ветер, что он дует с той или иной стороны, но мы не можем ткнуть пальцем в карту, сказав: в этой точке родился северный ветер, или западный ветер начал свой путь с этого места. Нам совсем немного известно о ветрах, об их происхождении и законах движения. Один из известных ученых наблюдал за ветром в течение 30 лет в своем районе, но вынужден был отказаться от тех закономерностей, которые, как ему казалось, он установил в первые 3 года. В конце концов он пришел к выводу, что никаких закономерностей нет.
Никто не может сказать, где начинается ветер. Язычники придумали какую-то пещеру, в которой якобы заточены ветры, и из которой их по одному выпускают. Но это всего лишь выдумка. Мы не знаем, где и когда ветер впервые расправляет свои крылья, в каком месте он спит во время штиля. Так и первое движение Святого Духа в душе человека сокрыто во мраке неизвестности. Вы знаете, что обратились, мой дорогой друг, и помните примерное время, знаете о некоторых средствах, которые Господь использовал для вашего прощения. Внешние обстоятельства известны. Но о том, как Святой Дух воздействовал на вас, вы можете рассказать не больше, чем о том, как пробивается жизнь из зерна, вырастая в тяжелый колос, или как древесный сок обновляется в стволе после зимней спячки дерева. Некоторые секреты природы не раскрывает нам, а действие Святого Духа является еще большей тайной, нежели законы природы. Ни один человек не может объяснить его суть ни себе, ни ближнему. Почему, мой друг, вы обрели благословение благодаря первой, а не второй проповеди? В то время как ваша сестра, наоборот, была задета второй проповедью, а не первой. Ясно, что это зависит не от проповедника, не от него исходит сила, и не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Временами мы ощущаем, что не только можете, но и должны молиться. Почему вы оказываетесь в таком состоянии духа? Я знаю, что значит с восторгом наслаждаться общением с Господом. Но не могу дать отчет, как это происходит, ибо на следующий день я повторяю все те же самые действия, но не испытываю никакого особенного чувства от присутствия Бога. Сегодня сердце разрывается от раскаяния во грехе, а завтра меня наполняет такое восхищение Христом, что грех почти забыт в размышлениях об искупительной жертве. Почему так происходит? Иногда нас находит такое ощущение реальности смерти, что мы начинаем серьезно готовиться к последнему часу на земле. А в другое время мы совершенно забываем о смерти. И уже сейчас начинаем жить так, сказать, вечной жизнью, словно воскрешенной и находящейся рядом со Христом. Но каким образом Дух Святой производит в нас такое действие, кто объяснит? Можете ли вы проследить рождение капели красы в утробе утра? Или указать путь молнии, или объяснить, как грохочет гром в горах? Даже если вам удастся сделать это, вы не можете объяснить или угадать, когда и как Дух Божий входит в вашу душу. Не можем мы сказать, и куда Он уходит. Снова мы сталкиваемся с тайной. О, как зачарованный! Я думаю о том, что когда мы отпустим истину на свободу, силы Святого Духа, то не знаем заранее, куда она направится. Ребенок срывает одуванчик с семенами, у которых есть специальные парашюты, чтобы передвигаться по воздуху. Он дунет на него. Семена разлетаются. И кто скажет, в чьем саду они опустятся и прорастут. Так бывает и с истиной, даже произнесенной устами младенца. Целые континенты покрывались незнакомыми цветами из-за того, что ветер случайно заносил их семена моряками. Обнаруживали на солнечных островах Южной морей. Островах, по которым не ступала нога человека. Обилие самых разнообразных растений, семена которых ветер год за годом заносил туда. Разбрасывайте истину во все стороны, ибо вы никогда не знаете заранее, как Святой Дух распорядится ею. Отдайте ее на волю ветру, и вы найдете ее через много дней. Разбрасывайте живое семя обеими руками, на север, юг, восток и запад, и Бог даст истинные крылья. Несите, несите, о ветер, рассказ, волна про него прогреми. Царит пусть Христова везде благодать, от края до края земли. Однажды, будучи прикованным к постели, я получил письмо. Его написала сестра из Бразилии. Она писала, что, читая один из сборников моих проповедей, примирилась с Богом и решила сообщить мне об этом. Письмо было настолько нежным и трогательным, что я не удержался от слез. Но было в нем нечто, что поразило меня еще больше. Письмо было завершено другим почерком. Муж этой жены с прискорбным сообщал, что его жена умерла вскоре после того, как закончила это письмо, и что с еще не зажившей раной от потери он отправляет это письмо.
радуясь, что слово о спасении достигло его любимую даже в такой далекой стране. Братья, вы никогда не можете предугадать, куда отправится сказанное слово, и вместе с ним Дух. Не знаешь, откуда приходит все и куда уходит. Если Святой Дух вошел в ваше сердце, то вы не можете сказать, куда Он поведет вас. Я уверен, когда Вильям Карей отдал свое молодое сердце Христу, он и подумать не мог, что Дух Божий направит его в Индию, проповедовать Евангелие на чужом языке. И когда Джордж Уитфилд впервые был упоен жизнедающим духом, он совсем не думал о том, что мальчик, прислуживавший в кабаке Белл-Инн в Глостере, будет могущественно провозглашать Евангелие на обоих континентах и обратить десятки тысяч душ ко Христу. Нет, вы и представить себе не можете, какой цели несет вас этот благословенный ветер. Доверьтесь ему, не слушайтесь небесного видения. Будьте готовы оказаться несомыми Духом Божьим, подобно пыльце в летнем ветре. О, Дитя Божье, ты еще не знаешь, на какие высоты святости, знания и радости поднимет тебя Дух Божий. Не слышало того уха и не видел того глаз, что приготовил Бог любящим его. И хотя нам Дух Божий уже открыл это, ибо Дух проницает все и глубины Божьи, но даже тот Сын Божий, который научен лучше всех остальных, не знает, к какой полноте приведет его Святой Дух. Уповайте на Господа вовеки, ибо Господь Бог есть твердыня вечная. Он будет вести вас все дальше и дальше, и доведет до совершенства. И вы будете с Господом Иисусом, там, где и Он, и будете видеть Его славу. У меня осталось лишь несколько минут для второй части нашей беседы, но мне и не нужно слишком много, потому что я не собираюсь говорить об этом долго. Этот стих говорит о рожденных от Духа. Дух дышит где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа. Рождение передает рожденному родительское естество, его природу. Рожденный от Духа подобно Духу, как и рожденный от плоти есть плоть, и подобно на плоть, его родившую. Дважды рожденный человек похож на Святого Духа, который дал ему жизнь. Он подобен ему во всех тех отношениях, о которых мы уже говорили. Что касается свободы, то вы можете сказать о нем, что он дышит где хочет. Дух Божий делает верующего свободным человеком, дарит ему свободу своей воли, которой он никогда раньше не обладал, наделяя сознанием свободы. Если Сын освободил вас, то истинно свободны будете. Но я не утверждаю, что каждый духовный человек поступает так, как ему угодно. Потому что, увы, я вижу иной закон в членах, противоборствующий закону моего ума, который стремится вернуть меня в рабство закона греха и смерти. Но все же по-прежнему истина, где Дух Господень, там свобода. Теперь можно молиться, а раньше мы не могли это делать. Теперь можно восхвалять, хотя прежде вы не могли извлечь и одной ноты хвалы из своего неблагодарного сердца. Ныне вы можете взывать «Ава, Отче». Ныне вы можете приблизиться к Богу. Вы больше не подчиняетесь человеку. Вами не управляет священническая машина. Вы не находитесь под гнетом мнений своего ближнего. Господь освободил вас. Вы свободны идти туда, куда зовет Слово Божье. И на этом пути обретете все большую свободу. О, братья, я не могу описать ту перемену, которую ощущает возрожденный человек, получивший духовную свободу, когда вы были в рабстве у закона, привычек и греха, боялись смерти и ада, то были подобны человеку, запертому в венецианской темнице, ниже уровня воды, которая была наполнена затхлым воздухом, и в которой узник едва мог сделать полдюжины шагов, прохаживаясь во мраке своей камеры. Но когда приходит Дух Божий, Он выводит душу из темноты на свет, из душного подземелья на свежий воздух. Он открывает пред вами дверь, Он помогает поступать по заповедям Божьим, и словно этого еще недостаточно. Он дает вам орлиные крылья и зовет вас парить на высоты, ибо Он освободил вас. Кроме того, человек, рожденный от Духа, не может скрыться. Изменение, затронувшее его, как-то проявляется, о нем можно узнать по голосу. Голос его слышишь. Самый нечестивый человек, живущий подле христианина, услышит этот голос. Тайная внутренняя жизнь
не останется безгласной. Будут звучать и слова, ибо христианин не нем, но еще громче будет говорить дела. И помимо дел, сам дух и тон речи истинно возрожденного человека будет говорить, и нечестивые вынуждены будут слушать его. Голос его слышишь. А теперь обратите внимание на таинственность христианина. Если вы не возрождены, то вам неведома жизнь верующего, ибо он умер для мирской жизни. Его нет с вами. Его жизнь сокрыта со Христом в Боге. Вы не знаете, откуда он выходит по утрам. Вы никогда не видели источников ароматами, в которых благоухает его одежда. Вы даже не подозреваете о плаче в молитве и радости от общения, которыми начинается его каждое утро. Да вам и не понять этого до тех пор, пока вы сами не будете рождены тем же Духом. Не веда вам также, когда духовный человек уходит. Посреди постигшей его несчастья вы удивляетесь его спокойствию. Но знаете ли вы, куда он входил, чтобы обрести такое редкое умиротворение? В час смерти он выглядит победителем. Известно ли вам, где он научился так радостно умирать? Нет, невозрожденный не знает, где бывает верующий человек. У Всевышнего есть тайное убежище, и те, кто однажды побывал в нем, не покинут тени крыл Всемогущего вовек. Но плотский человек не заходит в эту потаенную комнату. Христианская жизнь – это тайна от начала и до конца, тайна для мирского человека и загадка для самого христианина. Он не может разгадать свою собственную загадочность, не может понять сам себя. Он знает лишь одно – я был слеп, а теперь прозрел. Он может добавить: «О Господи, я раб Твой и сын рабы Твоей. Ты разрешил узы мои». И еще он знает, что когда явится его Господь, он засияет как солнце. Вся его жизнь, ее начало, ее конец – тайна, но он благословляет Бога за то, что обладает ею. Он идет своим путем, чувствуя, что хотя люди не знают, откуда и куда он идет, Господь знает это. И ему самому известно, что направляется он к своему Отцу и Богу. О, если бы у каждого из вас была такая радостная надежда, да даст вам ее Господь во имя Иисуса Христа.